Почему люди болеют? Почему болезни передаются от одного человека к другому? Потому что существуют вирусы, которые вызывают разные заболевания, которые передаются от одного человека к другому. А какие из вирусов самые опасные? Самый страшный среди вирусов – это ВИЧ. Вирус иммунодефицита человека. А ВИЧ – это инфекция, которая приводит к заболеванию СПИДом. А знаете ли вы, как можно инфицироваться на ВИЧ? Конечно, даже у врача нужно следить за тем, чтобы шприцы были одноразовыми. Детям категорически запрещено брать в руки шприц, даже если он лежит на детской площадке. А еще можно заразиться спидом, если заниматься сексом без презерватива. Если вы не хотите заразиться спидом, надевайте презерватив. А еще лучше катайтесь на скейте. Когда пьешь воду с фонтанчика? заразиться, если просто разговариваешь или У. сидишь с человеком за одной партой. Или жмешь ему руку. А я их сочинила. Человек живет на свете для любви и красоты. Ничего уже с ним нету. Спида, боли, пустоты. Это горе все сильнее. Входит в жизнь нашу с тобой. Так давай будем умнее, будем биться стой той чумой. Спид касается каждого. Вы можете не нужно бояться, нужно знать.